Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я собралась сделать Пасху, холодную Пасху. Беру, значит, творог, взяла вон 400 грамм творога. Здесь же у меня сгущенка. Со сгущенкой вкуснее получится. Сгущенка, 100 грамм сгущенки взяла. Масло сливочное, мягкое масло, 70 грамм, вот. Ну и здесь у меня добавки, значит, идут цукаты и изюм. А это ароматизатор апельсин. Ну, можно, конечно, и цедру апельсина добавить, или сок апельсина, кто как любит. Но взяла вот, было у меня вот ароматизатор апельсин. И вот я сегодня это использую. Так, начинаем. Значит, у меня творог не зернистый, такой мягкий. Через сито не надо протирать. Вот. Сюда добавляю сразу масло сливочное. Масло сливочное мягкое. Так, и сюда же добавляем сгущенку. Пасху также делают все по-разному. Некоторые яйцо с яйцом делают. Но я сегодня попробую сделать вот по такому рецепту. Блендером это все сейчас размешаем. Ну вот, такая нежная масса получилась. Сюда добавляем ароматизатор апельсин. И еще раз блендером все размешаем. Ну вот, это готово. Сюда сразу добавляем цукаты и изюм. Изюм я заранее уже вымыла, высушила. И это все сейчас размешаем. Изюм и цукаты у меня здесь все вместе 80 грамм получилось. Ну, а сейчас будем укладывать мы в форму. Форма у меня средняя такая, небольшая. Укладываем сюда. Кладем марлю. Марля влажная у нас. Так, хорошенько подготовим. Ну и будем сюда класть потом творожную массу. Укладывать. Рассчитали на эту форму вот всю пропорцию. Так, сделаем все ровненько, постучим немножко, чтобы воздуха не получилось. А теперь это закрываем. Сверху кладем тарелку. Это достаточно. Можно, конечно, сюда и груз положить, но я ничего не буду класть. Просто тарелку положила и отправляю ее в холодильник на ночь. Вот, пусть постоит. Пасха где-то должна стоять 12-15 часов. Так что вот мы убираем ее в холодильник. Пасху сделали. А сейчас буду делать я салат из пекинской капусты. Значит, у меня здесь на столе яйца 3 штуки взяла, крабовые палочки 200 грамм, кукурузу 1 баночку и пекинский салат, ну где-то 300 грамм.
теперь режем крабовые палочки. Салат пекинский очень вкусный. Конечно, можно и вместо пекинского приготовить рис, но я предпочитаю с капустой. А теперь яйца режем. Есть такая штучка вот нарочно для яиц. И пропускаю через такое сито. Некоторые спрашивают, почему я режу яйца пополам. Просто мне так удобнее. Не целиком пропускать, а половинку. Делаю как мне удобно. А теперь сюда еще добавляем кукурузу. Остальное оставляю для узора. У меня еще здесь узор будет, сделаем. Это размешаем и заправим майонезом. Немножко посыплю солью. Заправляем майонезом. Майонез примерно, ну я не знаю, но примерно где-то, наверное, 3 ложки. Салат это готов. Сейчас будем перекладывать. Плотно утрамбуем ложечкой. У нас кольца, конечно, вот не оказалось. Еще не купила, но подписчики нам порекомендовали из пластиковой бутылки сделать вот такое кольцо. Вот я и сделала. Для салата очень хорошо получается. Вот так украшаем наш салатик. И кладем сюда посередке кукурузу, остаток. Салат готов. У нас получился замечательный салат. Украшение стола самое красивое. Очень легко делается. И любо-дорого даже на столе этому салату быть. Вот. Готовка продолжается. Под вечер еще будем красить яйца. Уже вечер. Мы попарились уже в бане. Вот настал час красить яйца. Этот раз я буду красить яйца красителями. 700 мл воды. Сюда добавила 5 столовых ложек уксуса 9%. Подготовила чашки и красить будем здесь яйца. Вода горячая. Ну и сюда идет у нас. Опускаем яйцо. Здесь желтый цвет. И подождем 4-5 минут. Кладу на салфетку.
чтобы высохла. А то сразу в тарелке положишь, да, там все вытечет. Это краска. Вот и зеленые. Вот такие красивые яйца получились. У меня здесь перепелиные яйца. Тоже буду красить. Оранжевый. Так, это вытащим, потом красное еще положим. Яйца уже сухие, можно уже выкладывать на тарелку. О, какая красота! Вот это красивые! Вообще яйца прелесть получились. Еще один символ на пасхальный стол уже приготовили. Маленькие вообще красота. Красочные такие получились. Сейчас еще приготовим один салат. Салат из огурцов. Для этого салата у нас понадобится лук, укроп, зеленый лук, укроп, огурцы, горошек зеленый взяла, полбанки, также немножко меду, ну, пол чайной ложки, может даже меньше, 2 яйца, горчица и сметана, ну, соль и перец еще по вкусу. Яйца пополам и все это пропускаем через такое сито. Сюда выкладываем зеленый горошек и режем зелень. А теперь делаем для салата заправку. Сметану 2 ложки. Горчицы кладу немножечко. Дальше кладу мед, соль и перец. Все это перемешиваем. И все сюда. Это размешиваем все. Еще один салат у нас готов. Попробуем наш салат. Очень вкусно. Так что советую тоже сделать такой салатик. Самый простой, легкий тоже. Салат у нас готов. На сегодня наши приготовления закончились. А завтра будем накрывать пасхальный стол. Мы расстаемся с вами до утра. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте всем. Вчера весь день промолчал я, друзья, да? А сегодня с утра, как говорится, мы за столом, за пасхальным столом с Машей. Маша весь день вчера готовила всякие вкусности, Пасху, яйца красила, салаты. Все это мы показали, все это вкусно. Ну, не беда, что чуть-чуть припозднились, даже не припозднились, потому что впереди пасхальная неделя, так сказать. Готовьте куличи. Ну, куличи мы не пекли в этом году, куличи у нас покупные, но Пасха, салаты эти можно приготовить. Вот. Вот так. Ну, а сегодня угощаемся за пасхальным столом и говорим вам: Христос воскресе! А сейчас меня Машенька угостит. Вот такие маленькие яйца. Видели, как, наверное, маленькие яйца очень красивые получились у нас. Это перепелиные яйца.
Прям замечательные. Красивые. Вот. О, Христос воскресе. М. М-м. Еще добавки. Не, уже потом. На камеру уже чавкать это все не буду. М. Перепелиные яйца, они какие-то особенные. Желток такой, какой-то он большой по сравнению с объемом вот этого яйца и нежный. Ну и Пасху, конечно же, Маша сделала, и я попробую. М. Ну и как? Прям нежная. Вкус сгущеночки такой. М. Да. И апельсиновый привкус ароматизатора. М. Мне еще попалось, как раз цукат попался вкусненький. М. Еще? Давай. М. Чувствует. Все отлично, супер. Так что, друзья, вот эта Пасха, холодная Пасха, как Маша называет, то есть нету там, ничего не варили, яйца не ложили, ну, желток не ложили, и получается варить не надо. Но, уверяю, это очень тоже вкусно и без яиц. Вот такой у нас скромный стол, яйца, Пасха, салат красивый, пироженка, дальше второй салат у Машеньки тоже очень красивый, фрукты, рыба, красную рыбу Маша пожарила. Все это, всем этим будем угощаться, друзья. Ну и в заключении этого видео мы хотим с Машей поздравить вас с праздником Светлой Пасхи. Конечно же, пожелаю вам всего самого хорошего, доброго, душевного тепла вам, душевного равновесия, Божьих благословений. Живите с миром в душе, с добрыми помыслами, с добрыми делами. Конечно же, желаем еще крепкого здоровья, семейного счастья и домашнего уюта. Мира в ваш дом, любви и процветания. Всем пока, друзья! До новых рассветов! Встречайте рассветы, и пускай они всегда будут только добрыми. Христос воскресе! Христос воскресе!